Mesdames et messieurs, bonjour et bienvenue sur Nyans Reborn. En dessous de cette vidéo, surtout abonnez, cliquez là-dessus, activez la cloche pour ne pas manquer la prochaine vidéo. La vidéo que vous allez suivre est un témoignage très puissant. Alors je vais vous demander de prier avant de commencer le visionnage, parce que ce qui va s'en suivre est vraiment excellent. Ça va vous ouvrir les yeux sur tout ce qui se passe dans votre vie que vous ne savez pas. À la fin, priez le Seigneur Jésus-Christ et je vous dis en même temps que la vidéo n'est pas terminée, il y aura la suite, vous en saurez plus tard. Bon visionnage à tous, n'oubliez surtout pas, abonnez-vous à cette vidéo, activez la cloche pour ne pas manquer la prochaine vidéo. Je vous dis à bientôt sur Nyans Reborn. C'est parti, bon visionnage à tous. Они будут создавать разного вида вирусы, вот, антивирусы, то есть, чтобы контролировать мир. On va voir à la fin ce que Dieu va utiliser à la guerre d'Amagédon. Ce que Dieu va les pousser à utiliser à la guerre d'Amagédon. On verra à la fin. И сейчас мы подходим к концу, что будет делать Иисус Христос. Maintenant, il est dit ici, tous les gens seront marqués. Celui qui n'est pas marqué n'achètera ni le vendra. Но для начала мы с вами ознакомливаемся, да, что Слово Божье говорит, что те, кто не поклонится Антихристу. La marque sur la main. La marque sur la main. Важно понимать, что образ зверя или начертание на руке. La marque sur le front. И на лбу. Il y a deux explications. У этого есть два объяснения. Adorer Satan. Поклоняться сатане. C'est être marqué. То есть это значит на лбу, это значит, что ты поклоняешься Mais ему. Sur le plan pratique, de plus en plus, si tu n'es pas marqué sur la main, tu ne mangeras pas. Il faut travailler la main d'œuvre, la main va travailler. Но с теми, кто на ком не будет, вот это вот метки или знака сатаны, мы читаем, да, что не смогут ни покупать, ни продавать, si, они не смогут фактически питаться. Si tu n'es pas intelligemment haut, avoir les diplômes haut, tu peux pas travailler. Сегодня, например, если у тебя нету диплома, если ты не умен, у тебя нету опыта, ты не можешь работать. Les gens seront beaucoup plus en train de travailler à la main, sinon il peut pas manger. La société devient difficile. И люди все будет идти к тому, что люди они все будут больше невеждами. Le système. И это будет толкать их работать руками. Но если ты не сможешь работать руками, то ты будешь голоден. А тем более, если на тебе будет не будет марки сатаны, voilà. Если не будешь. Le système d'organisation de la société, le système devient difficile et le travail, il faut la main d'œuvre. Si tu n'es pas marqué par la main, tu mangeras pas. То есть система так устроена, что общество все больше будет работать руками. И если у тебя нет этого знака, ты не сможешь есть. Aussi, tu n'as pas une grande connaissance, tu peux plus travailler. И если у тебя не будет знаний, ты не сможешь работать. Mais en même temps, l'autre sens, c'est que Satan est en train de marquer le caractère des hommes. Но еще одновременно с этим, что будет происходить? Сатана будет менять сердце людей. Par le chiffre 666. Менять их характер через вот эту как раз и цифру 666. L'homme avec la chute dans le jardin d'Eden est corrompu. Мы знаем, что в Эдемском саду человек извратил свое сердце после грехопадения. Il a été créé le dernier jour, le sixième jour. Он был создан в шестой день. Son chiffre c'est 6. И его номер 6. Avec son caractère. Quand c'est multiplié par 3, il devient diable. И получается, что если 6 умножать несколько раз, то оно несколько раз
это число извращается и становится демоническим. Il y a 18 éléments qui forment le caractère de Satan. И есть 18 элементов, которые формируют характер сатаны. Il y a 9 éléments qui forment le caractère de Dieu. Есть 9 элементов, которые формируют Божий характер. Dans le fruit de l'esprit, il y a 9 tranches. Потому что плоды Духа Святого, там 9 обозначений, 9 объяснений плоды Духа Святого. Dans le fruit de Satan, le fruit de Satan est composé de 18 l'exagération. Но что характеризирует сатану, это 18 элементов или характеристик. Et c'est quoi Dieu dit? C'est le chiffre d'homme et nous pouvons calculer. Il nous donne le pouvoir de calculer. И вот почему здесь речь идет о том, чтобы посчитать. 18 стих здесь мудрость. Кто имеет ум, тот сочти число зверя. Et ça a été révélé par le Saint-Esprit à l'Église. И это открыто Церкви через Духа Святого. Regardez 2 Timothée. Давайте посмотрим 2 Тимофею. 3 глава. 1 à 5. С 1 по 5 стихи. Qu'est-ce qui va se passer à la fin des temps dans les derniers jours que nous vivons? Итак, что же произойдет? Il y a la séduction. Будет соблазн. Il y a la séduction. Когда будет соблазн? L'humanité sera marquée par le caractère de Satan. Человечество будет менять характер свой, то есть уподобляться сатане. Tout comme un chrétien qui croit, il est marqué par le caractère du Père, qui est Dieu. Так как мы христиане, в нас характер Божий. Et tous ceux qui veulent pas croire en Jésus-Christ seront marqués par Satan. А те, кто не верит в Иисуса Христа, у них характер сатаны. C'est ce qu'on va voir. И то, что мы с вами посмотрим. Tu peux lire? Давайте прочитаем 2 Тимофею, 3 глава. Vous voyez là? И здесь это место из Писания, мы разбили его по столбикам. Il y a 3, 6. Есть 3-6. Il y a 18 péchés qui constituent le caractère de Satan. И это есть 18, которые составляют характер сатаны. Vous avez votre Bible. У вас есть ваши Библии. Vous pourrez lire. Вы можете прочесть. Oui, vas-y. Знай же, что в последние дни наступят времена тяжкие, ибо люди будут самолюбивы, сребролюбивы, горды, надменны, злоречивы, родителям непокорны, неблагодарны, нечестивы, недружелюбны, непримирительны, клеветники, невоздержны, жестоки, нелюбящие добра, предатели, наглы, напыщены, более сластолюбивы, нежели боголюбивы, имеющие вид благочестия, но силы же его отрекшиеся, таких удаляйся. Sachez que dans les derniers jours, знаете, что в последние дни, il y aura des temps difficiles. Наступят времена тяжелые. C'est ce que nous avons commencé de vivre. Это то, что мы уже сейчас видим. Et les choses ont allé de mal en pis jusqu'à ce que notre Seigneur revienne. Но все будет только ухудшаться, потому что наш Господь Мессия близок. Surtout qu'il nous enlève, car les hommes seront égoïstes. Люди будут самолюбивы. Faut revenir sur la liste. Пожалуйста, вернитесь к слайду. À gauche, самолюбие. C'est le premier. On va voir le premier lot de six. Les hommes seront égoïstes. Самолюбивы. Ça fait un. Amis de l'argent. Сребролюбивы. Ça fait deux. Фанфарон. Горды. Ça fait trois. Hautain. Горды, злоречивы дальше идет. Ça fait quatre. Blasphémateur. Богохульство пятое. Ça fait cinq. Rebelles, les enfants seront rebelles à leurs parents. Родителям непокорны. C'est le premier six. Это первое шесть. Voilà comment Satan est en train de marquer l'humanité pour lui appartenir, pour se soumettre à l'Antéchrist. Вот именно по таким характеристикам можно будет узнать человека, который поклоняется сатане. Aujourd'hui, les gens sont égoïstes. Люди сегодня самолюбивы. Ils vivent pour eux-mêmes. Они живут сами для себя. Il y a plus de communion, il y a plus de partage. Нету больше братской любви. C'est quoi? L'église va démontrer le contraire. Вот, но церковь будет и должна демонстрировать абсолютно другой характер. Aujourd'hui, les gens sont amis de l'argent. Сегодня люди сребролюбивы. Toutes les guerres. Все войны. Toutes les destructions. Все разрушения. Toutes les crises.
все кризисы, monde, которые забирают мир у людей, это они из-за денег. Люди будут горды и надменны. Fanfaron, ils parleront, parlent pour ne rien dire. То есть надменны, горды, не говорят, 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 но в итоге это ни к чему не приводит. Ils seront hautains. Они будут злоречивы. Ils auront de la hauteur. Vont se croire important. Они думают, что они такие важные. Alors qu'ils ne sont rien. На самом деле они не таковы. C'est comme ça, Satan. Вот такой вот сатана. Satan n'est rien, mais il fait comme s'il est quelque chose. Сатана делает и думает, что он из себя что-то представляет, но на самом деле это не так. Aujourd'hui, les gens passent tout leur temps à blasphémer. По всему миру люди сегодня богохульствуют. Par le comportement. В своем поведении. Écoutez, l'homme est l'image de Dieu. Но человек — это же образ и подобие Божие. Il est la ressemblance de Dieu. Он похож на Бога. Quand il fait ce qui est contraire à ce que Dieu veut. И когда он делает то, что противоположно Божьей воле, par la conduite, il blasphème. То таким образом своим поведением он богохульствует. Et il blasphème aussi par la bouche. И он богохульствует своими устами. Il insulte Dieu. Он искушает Бога. Et puis, les enfants seront rebelles à leurs parents. Родителям непокорны. Aujourd'hui, la rébellion est dans la jeunesse partout dans le monde entier. И согласитесь, что по всему миру мы видим, как дети не почитают своих родителей. Сатана влияет, ставит как свой знак на детях. Plus de respect pour l'autorité, plus de respect pour le père, la mère, plus de respect pour personne. Такое впечатление, что нету больше ни уважения, ни почтения, ни к родителям, к отцам, к матерям, к старшим. Они что хотят, то и делают. Не слушайте папа, ни мама. Они не хотят ни папу, ни маму слушать. Ils sont devenus rebelles. Они стали непокорными. Ça, c'est le premier six. Это первое шесть. Le deuxième six. Следующая шестерка. Satan va marquer l'humanité par l'ingratitude. Неблагодарность. Ils seront ingrats. Они будут неблагодарными. Il n'y a plus de reconnaissance. Вы видите, насколько люди сегодня неблагодарны. Tu fais du bien, ты делаешь им хорошо, on te paye en mal. Но тебе отплачивают злом. C'est général. И это везде. Les gens seront irreligieux. Irreligieux. Это люди не будут примиряться, непримиримы. Ça veut dire quoi? Что это означает? Ils n'auront pas de pitié. У них не будет милосердия. Pas de miséricorde. Ни жалости к людям. Ils seront irreligieux. Они не захотят примиряться. Ils seront aussi insensible. Нечестие. Quelqu'un peut mourir à côté, ça ne lui dit rien. Нечестие, то есть они настолько будут ожесточены, что кто-то может умереть рядом, а они даже и не обратят на это никакого внимания. Une mère peut jeter son bébé dans la poubelle et puis l'abandonner. Мать может выбросить своего новорожденного ребенка в мусорку и уйти. Quelqu'un souffre à côté, ça ne dit rien. Кто-то страдает рядом, но все равно. Les gens seront déloyaux. Четвертое, не любящие добра. C'est-à-dire, ils vont appeler mal bien et bien mal. Что это означает, что люди не будут любить истину, они будут. Je dis, quand tu fais du bien, ils vont dire, c'est pas bon. Они не будут различать любовь и зло, добро и зло. Quand когда ты fais... говоришь им, что это хорошо, они говорят, нет, это плохо. Le mal est bien. Добро pour это eux, плохо. Pour eux, et le bien est mal. Для них добро это есть зло. Les gens seront calomniateurs. Клеветничество. Regardez les médias. Посмотрите на масс-медиа. La calomnie est développée par les médias, la communication. Клевета, клевета повсюду. Et donc je crois que c'est le sixième. C'est ça? Oui, la calomnie. Non, cinquième calomnie. Sixième. Les gens seront intempérants. Нетерпение. Intempérants. Нетерпение. Lundi, il est gentil. Mardi, il est méchant. В понедельник он хороший, он милый, а во вторник он злой. Mercredi, il est moins bon. В среду он, ну так, настроение улучшилось. Jeudi, il devient diable.
а в четверг становится дьяволом, сатаной. В пятницу ангел. Нетерпение. Ça, c'est le deuxième six. Итак, это была вторая шестерка. Et le troisième six. И третья шестерка. Les gens seront cruels. Люди будут жестоки. Regardez la cruauté aujourd'hui. Посмотрите, насколько жесток этот мир. La violence. Насилие. Les destructions massives. Огромное разрушение. Les gens seront cruels. Люди будут жестоки. Les gens seront ennemis des gens de bien. Люди будут отбирать у других людей их какие-то блага. Si tu fais du bien aujourd'hui, on va être contre toi. Если ты сегодня кому-то делаешь добро, против тебя восстанут. Si tu fais du mal, on dit tu es intelligent. А если наоборот делаешь зло, говорят, что ты хороший и умный. Les gens seront traîtres. Il y aura la trahison. Жестокость, недружелюбие, третье предательство. Seront traîtres. Aujourd'hui, il y a la traîtrise partout. Согласитесь, что сегодня предателей повсюду. Il y en a qui trahissent leur famille. Есть те, кто предают их семьи. Leur frère. Братьев. Leur pays. Страны. Les gens seront traîtres. Люди будут предателями. Les gens seront emportés. Наглость. Toujours ils sont en colère, on ne sait pas pourquoi. То есть о чем здесь идет речь? Они всегда напыщены, недовольны. Tout le monde est en colère. Всегда в ярости. Ils sont emportés. Наглы. Et les gens seront enflés d'orgueil. Наглы, напыщены и... Cinquième, enflés d'orgueil. Напыщены, пятая, напыщенность. L'orgueil, Satan marque l'humanité par l'orgueil. И сегодня мы видим, как сатана просто помечает людей своей напыщенностью. Et enfin, и в конце концов, ils vont aimer le plaisir plus que Dieu. Они возлюбят сладострастие больше, чем Бога. Vont aimer le plaisir plus que Dieu. Они возлюбят сладострастие больше, чем Бога. Regardez un peu, quand il y a les Jeux Olympiques, il faut voir, les gens sont excités, les plaisirs, ils veulent. Mais quand on les invite à l'église, ils ne peuvent pas venir. Посмотрите на Олимпийские игры. Чемпионы, когда получают свои медали, они такие счастливые, радостные, гордятся собой, но пригласи их в церковь, они не хотят прийти. Voilà les 18 péchés qui constituent le caractère de Satan, ce que Satan est en train de prendre pour marquer les hommes, pour les préparer à se soumettre à l'Antéchrist. И вот те 18 характеристик, которые люди, помеченные сатаной, будут иметь. И эти люди будут поклоняться Антихристу. C'est pourquoi tous ceux qui sont marqués par ça, ils ont l'apparence de la piété. Вот почему все те, кто... Ils peuvent donner l'impression d'être spirituel. И люди, которые будут иметь эти все качества, они будут казаться духовными личностями. Mais ils renient Christ. Но на самом деле они отрекаются от Христа. Voilà la situation du monde. Вот такова вот ситуация в мире. И сатана будет, помечать людей. У людей будет такой вот характер по всему миру. И эти качества будут сопровождать правителей, нации, народы, семьи. Даже будут те, кто в церкви будут носителями этих качеств. Зачем это сделать? Чтобы церковь охладела. C'est la grande tentation aujourd'hui. Великое искушение сегодня. Voilà le chiffre для церкви. 666. Вот что означает 666. Il faut que l'église prêche. L'église doit prêcher. Нужно, чтобы церковь проповедовала. Pour transformer les vies des gens. Чтобы менять жизни людей. Par la parole de Dieu. Через Слово Божье. Détruire toutes ces influences, toutes ces malédictions. И нужно, чтобы церковь через проповеди, через провозглашение Слова Божьего разрушала все эти качества в людях. Donc, le chiffre 666, ce n'est pas secret, ce n'est pas compliqué. Voilà ça. Le Saint-Esprit a révélé cela très longtemps, et puis Jean, Dieu a utilisé Jean pour clarifier.
То есть цифра 666 это не тяжело, это было дано и открыто через Духа Святого, и Иоанн Креститель говорил нам об этом в книге Откровения. Почему во 2 Тимофею написано: «Знай же, что в последние дни наступят времена тяжкие». Donc, je crois que vous avez bien compris. Я надеюсь, что вы хорошо поняли. Maintenant, je ne sais pas s'ils ont bien compris, hein? Я не знаю, поняли ли они хорошо. Alors, maintenant, on va terminer pour passer aux questions-réponses. On va terminer avec le glorieux retour de Jésus-Christ. А сейчас мы, прежде чем прийти к... Это уже вопросы? Вопросы, наверное, мы немножко попозже, и группа порядка будет передавать микрофон. Dans tout ça, во всем этом, l'église a l'espérance. Тем не менее, у церкви есть надежда. L'église a l'espoir. Есть надежда. Dans tout ce que Satan est en train de faire. Во всем, что сатана, что бы он ни делал, dans у церкви les jugements есть que Dieu надежда va utiliser есть. Pour frapper les nations. И даже ввиду этих всех судов, у церкви есть надежда. Vous et moi, nous avons l'espérance. У вас и у меня, у нас есть надежда. Nos noms sont écrits dans les cieux. Наши имена записаны на небесах. Le Seigneur nous connaît. Господь нас знает. Comment il va faire pour mettre fin et établir le règne de 1000 ans qui est le gouvernement théocratique? И каким образом, то есть сейчас мы поговорим, как он положит всему этому конец и восстановит теократическое господство. Еще раз на этом сакцентирую внимание. Parmi des milliers de passages, on va prendre quelques passages pour nous conforter. Я бы еще хотел среди всех мест из Писания взять несколько, чтобы нас усилить. Regardez Zacharie. Итак, Захария. Le chapitre 14. 14 глава. On a parlé hier de la guerre d'Armageddon. Вчера мы говорили о войне Армагеддон. Qui va mettre fin, qui sera le dernier assaut de l'humanité. Которая положит конец правлению человеческому. Contre le peuple de Dieu. И вы знаете, что в этой войне будет конфликт, и в этом конфликте будет столкновение против народа Божьего. Qu'est-ce qui va se passer? Что произойдет? Pour nous conforter dans notre foi. Я хочу зачитать кое-какие места из Писания, чтобы вас усилить в вашей вере. Захарий 14. 14 глава. Il y a beaucoup de passages, hein, mais j'ai pris quelques-uns. Есть много на эту тему, но я некоторые хочу цитировать. On est tous des pasteurs, on peut toujours chercher. Мы пастыря, мы можем всегда найти. Les prophéties. То, что касается пророчеств. Maintenant, le verset 1 à 4. Итак, Захария, 14 глава, с 1 по 4 стихи. 14, oui, vas-y. «Вот наступает день Господень, и разделят награбленное у тебя среди тебя, и соберу все народы на войну против Иерусалима, и взят будет город, и разграблены будут домы, и обесчещены будут жены, и половина города пойдет в плен, но остальной народ не будет истреблен из города». Тогда выступит Господь и ополчится против этих народов, как ополчится в день брани. И станут ноги его в тот день на горе Елеонской, которая пред лицом Иерусалима к востоку. И раздвоится гора Елеонская от востока к западу весьма большою долиною. И половина горы отойдет к северу, а половина ее к югу. Voilà. Il revient. Он вернется. C'est lui qui va combattre. Это тот, он будет воевать. Comme au jour de la bataille. Как в день битвы. Ses pieds vont se poser sur le mont des Oliviers, qui est vis-à-vis de Jérusalem. Et соберу все народы на войну против Иерусалима. Du côté de l'Orient. C'est le verset 4. И станут ноги его в тот день на горе Елеонской, которая перед лицом Иерусалима к востоку. Regardez le verset 6 à 7. Давайте посмотрим еще на стих 6, с 6 по 7 стихи. En ce jour-là, и будет в тот день,
il n'y aura point de lumière. Не станет света. On a vu hier dans les coupes que Dieu va obscurcir le soleil, la lune et les étoiles. И мы знаем, что судами чаш также связано то, что светила померкнут. Il y aura du froid et de la glace. Ce sera un jour unique. Не станет света, светило удаляться. День этот будет единственный, ведомый только Господу. Ни день, ни ночь. Ce jour de la guerre. Это день войны. Ce jour ne sera ni, il ne fera ni jour ni nuit. Ни день, ни ночь. Jusqu'au vers le soir. Лишь в вечернее время la lumière va paraître. Явится свет. Il est écrit aussi au verset 9. Девятый стих. L'Éternel sera roi de toute la terre. И Господь будет царем. C'est le rôle que Israël devait jouer. И это та роль, которую Израиль должен pour играть. Pour amener toute l'humanité à reconnaître Dieu comme seul Dieu et Père. Чтобы все царства земли, все народы поклонились Богу и признали Его как единого и истинного Бога. Dieu sera l'unique. В этот день Господь будет царем. Connu de toutes les nations. Он будет един, и имя Его едино. En ce jour-là, l'Éternel sera le seul Éternel. В тот день будет Господь един, и имя Его едино. Son nom sera le seul nom. Son nom sera le seul nom. Mais d'accord. Alors, et il est dit, et Jérusalem sera élevée et restera à sa place. Verset 10, la fin. И также сказано, что на юг от Иерусалима, то есть 10 стих, вся эта земля будет как равнина от Гавона до Римона, на юг от Иерусалима, которая высоко будет стоять на своем месте и населится от ворот Вениаминовых до места первых ворот, до угловых ворот и от башни Анамиила до царских точил. Par rapport à Jérusalem, il est dit que Jérusalem restera à sa place, à Jérusalem. То есть то, что касательно Иерусалима, сказано, что Иерусалим останется на своем месте в Иерусалиме. Parce que jusque-là, les nations ne reconnaissent pas Jérusalem comme capitale d'Israël. Потому что сейчас нации не признают, что именно Иерусалим это столица Иерусалима. C'est Tel-Aviv qui reconnaissent. Они Тель-Авив. Et ils ont demandé que toutes признают. Les ambassades n'enquêtent à Тель-Авив, pas à Jérusalem. И все нации признают Тель-Авив и хотят, чтобы посольства всех стран были именно в Тель-Авиве, а не в Иерусалиме. Это как сказать, что Киев это не столица Украины. Alors que c'est la capitale d'Ukraine. Тогда как это столица Украины. Et les nations dans la haine de Dieu et de la parole de la prophétie de Dieu ont dit non, Киев n'est pas la capitale. Представьте, что все нации, все народы, все страны скажут нет, Киев это не столица Украины. Днепро не капитал pour nous. Для нас это Днепропетровск, а не Киев. Et on demande à toutes les ambassades qui sont à Kiev, allez-y à Днепро. И скажу так, все посольства, которые сейчас собраны в Киеве, пусть они переходят в Днепропетровск. Voyez, il y a des raisons politiques. То есть есть политические причины. Mais dans le fond, c'est la haine de Dieu. Dans le fond, c'est la haine de Dieu, de la parole de Dieu. Но на самом деле мы должны смотреть глубину Слова Божьего. Mais ce jour-là, но в этот день Jérusalem sera capitale d'Israël. Именно Иерусалим будет столицей Et Израиля. Jérusalem restera à sa place. И он будет на своем месте. Maintenant, qu'est-ce qui va se passer? Итак, что же произойдет? Nous allons lire le chapitre 12, le verset 9. Откройте, пожалуйста, Захария, 12 глава. 12, verset 9, c'est ce que nous allons lire. 12 глава, 9-10 стихи. Maintenant, pour la guerre d'Armageddon, quand toutes les nations, l'Antéchrist va amener toutes les nations. Когда Антихрист приведет все нации в долину Армагеддон, чтобы уничтожить Израиль, что сделает Господь? Из его рта выйдет огонь. 9 стих. И будет в тот день,
я истреблю все народы, нападающие на Иерусалим, а на дом Давида и на жителей Иерусалима изолью дух благодати и умиления, и они воззрят на него, которого пронзили, и будут рыдать о нем, как рыдают об единородном сыне, и скорбеть, как скорбят о первенце». C'est la conversion d'Israël. То есть это будет как завоевание Израиля, но они не справятся. Le Seigneur va intervenir. Потому что вмешается Господь. Pour détruire toutes les nations qui viennent, leur armée. Чтобы уничтожить все нации и их армию. Israël sera environné de partout, ne saura pas qu'est-ce qu'il faut faire. И что же делать в такой ситуации? Ils attendent Израилю. Le Messie. Конечно же, они будут ожидать Мессию. Ce jour-là. В этот день. Le Messie viendra. Именно в этот день придет Мессия. Assis sur un cheval blanc. На белом коне. Avec tous les saints de tous les siècles. Со всеми святыми со всех времен. Avec les anges. С ангелами. Et il mettra fin à la guerre. И он положит конец войне. Il va s'efforcer à détruire toutes ces nations. И он уничтожит все нации. Et c'est ce jour-là. Il est dit, alors je répandrai sur la maison de David et sur les habitants de Jérusalem un esprit de grâce et de supplication. И в этот день о нем написано, а на дом Давида и на жителей Иерусалима изолью дух благодати и умиления. Et ils tourneront les regards vers moi. И они воззрят на него. Celui qu'ils ont percé, c'est eux qui l'ont mis à la croix, ils l'ont percé. Которого пронзили и будут рыдать о нем. Ce jour-là, ils vont pleurer sur le Seigneur. Как рыдает об единородном сыне. Comme on pleure sur un fils unique. Ils pleureront amèrement sur lui comme on pleure sur un pré-bien-né. И они будут скорбеть, как скорбят о первенце. Parce que Jésus est le premier-né de toute la création. Потому что Иисус это первенец. Ce serait la conversion d'Israël. И Господь ступится за свой народ, за Израиль. Voilà donc comment les choses vont terminer et après il va établir un règne de 1000 ans. И после этого он поставит свое царство тысячелетия. Toi et moi. Ты и я. Israël. Israël. Donc l'Église et Israël seront une seule. То есть мы все вместе мы будем одной церковью, ils единым целым. Seul Seigneur. И у нас будет один наш le Бог. Seul roi. Царь царей. Toutes les nations. Над всеми нациями. Vont glorifier le Seigneur. Воздайте славу Богу. Maintenant, pour terminer, je vous donne une autre ouverture pour que vous puissiez comprendre. Еще я хотел бы кое-что вам сказать для вашего понимания. Regardez, Zacharie, les prophètes étaient, c'était des grands savants. Захарий, он был великим ученым. Il connaissait, il voyait les choses avant que la chose n'arrive. Он знал много и видел много, прежде чем это сбывалось. Il voyait les hélicoptères. Он даже видел. Il voyait les chars de combat. Он даже видел самолеты, которые в будущее будут летать. Et ils identifiaient ça aux animaux, aux bêtes. И он наблюдал за животными, за птицами. Mais многое il видел. Il voyait aussi les bombes. Он даже видел бомбы. Ce qu'ils vont utiliser à la guerre d'Armageddon. Это то, что будут использовать во время Et войны ils ont, в Армагеддон. Ils ont déjà préparé toutes ces bombes. Qui sortent des bactéries, des bactériologies. Он даже предусмотрел, что эти бомбы будут разносить бактерии. Chimique. Химическое оружие предусмотрел. Regardez, c'est dit très longtemps avant. Le chapitre 14 toujours. Это все тоже 14 глава Захарии. Verset 12. 12 стих. Voici la plaie dont l'Éternel frappera tous les peuples qui auront combattu contre Jérusalem. И вот какое поражение, которым поразит Господь все народы, которые воевали против Иерусалима. У каждого исчахнет тело его. Leur chair tombera en pourriture, tandis qu'ils seront sur leurs pieds. Когда он еще стоит на своих ногах. Leurs yeux tombera en pourriture dans leurs orbites. И глаза у него истают в яминах своих. Et leur langue tombera en pourriture dans leur bouche. И язык его иссохнет во рту у него. En ce jour-là, в этот день l'Éternel produira un grand trouble parmi eux. И будет в тот день, произойдет между ними великое смятение от Господа. Quand Dieu dit, il va s'efforcer pour les détruire, c'est
eux-mêmes qui vont se détruire entre eux, dans la confusion. Если Бог говорит, что это Он будет разрушать, то значит так оно и произойдет. L'un saisira la main de l'autre. Один схватит руку другого. Et ils lèveront la main les uns sur les autres. И поднимется рука его на руку ближнего его. Voilà. Donc ici, c'est les effets de la bombe à neutrons. И здесь мы видим эффект бомбы. Ils ont fait la bombe à neutrons. Нейтральная там бомба. C'est gardé pour Armageddon. И сейчас эти бомбы изготовляются для битвы Армагеддон. L'Amérique a la bombe à neutrons. Этот вид бомбы есть в Америке. Quand ils vont jeter ce jour-là, partout il y a les glandes. И когда они будут... Les glandes, c'est l'eau qui est dans l'œil. Partout il y a les glandes, ça pourrit automatiquement. И получается, и эти все бомбы, они хранятся именно на этот день, и Америка тоже как бы хранит для определенных событий эти бомбы. И так как здесь сказано, что глаза у него истают в яминах своих, то это действительно у людей просто будут плавиться глаза. И слюна. Ça va pourrir automatiquement. C'est l'effet des bombes atomiques. Слюна у людей, она будет становиться ядом. Partout il y a les glandes. То есть эти все ужасные события, вот с человеком, они будут видимы. Quand ils vont jeter cette bombe, когда они будут бросать эти бомбы, les gens vont pourrir sur place. Люди даже будут просто истаивать, и чахнуть на местах. Déjà l'Amérique a ça. И Америка уже готова к этому. Les grandes puissances, Russie et autres, ils ont ça. Россия, великие могущественные державы, они уже готовы к этому. C'est gardé pour la guerre, la grande guerre qui se prépare. Но это еще все еще хранится для великой битвы. En plus des virus, tout ce qu'ils ont fait. И вирусы, и все такое, все, что они готовят. Voilà, mes bien-aimés. Итак, возлюбленные мои. Quelques informations. Вот то, что я хотел бы с вами поделиться. Чтобы Церковь Иисуса Христа приготовилась к восхищению. Que Dieu vous bénisse. Да благословит вас Господь. Wow! Comme vous le voyez, c'est tout moi, je n'ai pas terminé. Alors abonnez-vous en dessous de cette vidéo pour ne pas manquer tout simplement la prochaine vidéo. Ça va être chaud. Merci beaucoup. Cool.